я считаю, что легионеры, которые бежали из нашей страны, предатели, иначе воспринимать их действия я не могу. Это предательство, и может быть, что с точки зрения международной общественности страшнее, это не профессионализм. Наши клубы имеют все возможности действовать законным порядком, то есть требовать через палату по разрешению спора ФИФА возвращения футболистов. Но, к сожалению, я думаю, что это малореально, куда более реальны многолетние тяжбы и денежные начеты. К сожалению, многие команды и пострадали, и многие еще, мне кажется, пострадают просто не все, на мой взгляд, выносят соревноваться. Все, что ну, просто много, не видим, что происходит. Вообще у нас сейчас проходит очень сложный процесс привыкания к новому качеству, новому уровню украинского чемпионата. Что бы кто ни говорил, как бы патриотически не был настроен, уровень украинского чемпионата во многом на очень высокий процент определялся именно качественными легионерами. Такие команды, как Динамо. Макиев, металлист Хайков, шахтер донец прежде всего может быть, чуть, чуть меньшей степени Днепр, Днепропетровск, ровно в той же степени Металлург-Донецк, ну, Заря-Луганск тоже можно вспоминать, насколько она слабла, потеряв своих трех иностранцев и так далее. Без них мы заведомо станем слабее, зато осуществится мечта тех, кто требовал в семьян команд. А говоря о Динамо Киев, о матче с Олимпиком, вот мы увидели украинское Динамо. В основе Динамо было семь украинцев, после травмы Данила Силова стало 8 украинцев, и на запасе сидели все украинцы, за исключением Вукоевича, который тоже почти украинец, я считаю. Вот, может быть, это будущее. Потому что пока никакой перспективы приезда легионеров, даже тех, которые принадлежат Динамо, не очень просматривается. Мбакани засел в Бельгии на лечение. Я не знаю, почему он лечится там и не у нас. Но, видимо, это все делается. Надеюсь, что это все делается с ведома клуба. Что все это официально происходит. И это не бегство.